В чем эта традиция? Она связана с вот той нишей. Посмотрите, с левой стороны вы видите ниша. Огромное углубление, созданное когда-то природой. Вот когда-то жители этого поселка окажутся в этой нише, и в ней построят маленькую часовинку. Вот видите, это построено. Часовенка получит имя Святого Георгия. Вот Нет. в чем традиция? То есть традиция, которая связана с вот этими платочками, которые видите в огромном количестве, вот украшает эту нишу. Говорят, а как они-то появились? Друзья, только один день в году, это 23 апреля, когда празднуют святой Георгии, несколько молодых людей поселка поднимаются только в этот день туда наверх, чтобы оказаться в этой часовенке целью зажжения свечи. Но их подъем в этот день сопровождается подъемом ими этих платочков, которые в течение года все желающие жители, которые сами привозят, оставляют это поселочке, передают, пересылают. Вот, друзья, все, что будет 23 апреля, все это будет поднято и развешено. Вот это не видите? Целый год провисят эти платочки. До 23 апреля в следующем году вновь будет подъем в этот день. Вновь будет платочки, которые соберут, повесят, а эти, друзья, спустят вниз. Хозяева этих платочков обязательно прибудут в этот день, свой платочек этот, и который будут держать в качестве оберега в течение своей жизни. Вот вам и традиция. Друзья мы столько скал, около 80, разные скалы вы видите, в человеческий росте тоже скала, но одна скала из этих почти 80, на которой возложена особая миссия быть символом современных метеор. Эту скалу вы видите с левой стороны в глубине. Посмотрите своеобразный проем, образованный между скалами, и посмотрите, как природа поставила эту скалу. Вон она стоит. Друзья, это символ современных метеор. Друзья, скала стоит не в очень удобном месте, продуваемой часто ветрами. Посмотрите, нижняя часть скалы уже, чем вся остальная. Как уж стоит эта скала десятки веков. Дай Бог, чтобы так и стояла. Поэтому одни называют эту скалу каменный кипарисик. Друзья, ну что-то есть от кипариса. Другие называют каменный пальчик. Тоже есть. Но когда говорит «пальчик Адама», вот здесь сложнее. Поэтому многие гости очень, знаете, любопытные, начинают спрашивать, вот мы знаем, о каком пальчике Адама говорит, идет речь. То есть о каком и пальчике не шла речь, он должен стоять так, как стоит, как пальчик. Поэтому только так понимаешь, что ты видишь, поэтому это символ, и он должен стоять действительно, как бы тяжело не было ему. Друзья, я думаю, что, конечно, вот эти скалы созданы природой 20 миллионов лет. Но, друзья, с момента открытия этих монастырей для посетителей и все большее количество пребывающих жителей, гостей, думайте, какой вопрос со временем не мог не возникнуть? Вопрос, можно ли прибыть сюда с целью покорения этих скал? Но есть же люди, которые умеют это делать, любят.